I'm uh, Це місто здоров'я, це місто, де величезна кількість санаторія. Ми вдячні такій країні, як Фінляндія, яка є батьківщиною здоров'я скандинавської боротьби, яка на сприяла тому, що у нас відбувається така зустріч в стосовно відкриття парку здоров'я скандинавської боротьби. Я хочу зараз представити гостей. Нашого круглого столу чи нашої конференції, які безпосередньо залучені до цього, що в Україні цей вид спорту, він і відповідно досить серйозно відомий і в Україні за кордону і в цьому світі вид фітнесу, саме ті люди тут присутні, які найбільшій мірі сприяли його запровадженню в Україну. І хочу представити нашого гостя-заступника міського голови міста Трускавця Єворського Юрія Михайловича, першого золотого сертифікованого тренера скандинавської ходьби, який отримав цю золоту карточку в Міжнародній федерації оздоровчої ходьби Єфіленка Ігора Леонідовича. Представника, який сприяє дуже якісній амуніції для цього виду, який представляє всесвітньо відому спортивну торгову марку Лекі Німеччина Крощенка Максима Богдановича. І Захарка Владлена Богдановича, керівника регіонального... регіонального представника Atlantic Group. як я чув і свій тут батьок трускавчан, що він, звичайно, воду робить живою оздоровчою. Дай Боже, щоб воно реально так було. І саме ця вода сприяла займодії і заняттям оздоровчою скандинавською кудькою. Формування цілісного здоров'я населення в даному регіоні сприяла розвитку даного виду в Україні, тому що ми думаємо, що за даним видом в Україні велике майбутнє, тому що це дійсно вид, який формує цілісне здоров'я, який формує цілісну фізичну здорову особу. І я хочу представити закар керівника регіонального представництва української школи сандинавської в регіоні. Мацейка Євгенія Юрійовича, який тут ну, своїми зусиллями, на і зрозуміло своєю майстерністю на більшій мірі сприяє запровадженню цієї, цього фітнесу, цього виду і зрозуміло справжньої і адекватної техніки цього виду. Оскільки ми в цьому чудовому місці і господарем цього міста є Яворський Юрій Михайлович, ми запрошуємо до слова стосовно цього, що стосовно відкриття парку, і він перший в Україні скандинавської країни. Дякую, добрий день, пані та панове. Як представник міської ради, ми звичайно, дуже радітю такої школи, оскільки то як вже було сказано, це школа оздоровлення. А наш місце Люди приходять поправити здоров'я або просто е, оздоровитися, набратися його. Тому якби це якраз в нашій кадрі в нашій стратегії розвитку. Це дуже якби, буде помічне для, для розвитку року. Знаєте, казали, що рух це життя, а я думаю, що правильний рух це правильний керунок до здоров'я. Тому якраз, я надіюся, що ваш цей рух, ваша школа, е, яка здасть правильний напрямок, правильний рух. І допоможе людям співувати це здоров'я. В наших секторах закладах є відкриті, е, є практика скандальської культури. Але я думаю, що якраз е, з появою вас, розкладці, я цього парку це буде стане на правильній професійні рейки і буде якісно, тому що все, що зробить, це має робити з якісною Тому Я те, що ви якраз поставите цю е, скандальську культуру на якісне. Фитнесу, дорожего скандинавского полюбителя в, в Украине, и он э, первый, кто получил золотую карту. Есть, буквально несколько слов о школе нашей при скандинавской ходьбе начал заниматься скандинавской ходьбой с 2008 -го года ну, как говорится знаете не было бы счастья несчастье привело были проблемы с позвоночником и любой другой вид фитнеса здоровье, к сожалению не подходила севая нагрузка Болела еще больше спина, пробовал и все. И совершенно случайно познакомился там, в 2008 году с товарищем из Литвы, который в Москве показал эти балки. Ну, Первое было такое впечатление, ну, прибалтика, впереди паровозы, что-то новое, необычное да, по-другому совершенно несерьезно к этому относился. Потом попробовал, знаете, говорится, э, такое главное выражение, информация не пропущенная через тело, это слухи. Поэтому можно много видеть. Можно много слышать, можно там чего-то слушать, другие говорят. Но когда берешь руки сам палки и начинаешь двигаться на себя, еще ощущать вот эту всю нагрузку, мы сейчас об этом более подробно поговорим, то сразу все становится на свои места. Я понял, что это мой вид оздоровления, что мне подходит, и вот с 2008 года начал этим серьезно, профессионально заниматься. Дальше. Дальше, дальше. Скандинавская ходьба в мире называется аппаратом. Нордическая ходьба, финская ходьба, шведская ходьба, ходьба с палками. Я уже просто не знаю, сколько названий. Смысл в том, что это именно ходьба с палками. И основное преимущество ходьбы с палками, что мы благодаря им получаем четыре точки опоры, отталкиваясь с палками, выполняя правильную технику, об этом дальше поговорим при помощи этого темляка. Вот. Мы включаем работу верхнюю плечевую область. То есть у нас при ходьбе с, пал, с палками задействовано 90% мышц. Это один из, из немногих видов фитнеса, спорта, где одновременно много мышц работает сразу. Проходило обучение в проходил Финляндии. Международная федерация э, финской ходьбы получил сертификат международный. Э, много мы работали и с ЛИФО, и с Россией. Но все-таки раз мы работаем с Украиной, надо это все дело хорошо двигать как бы народу. Поэтому... Э, 2010 -го года официально уже открыта школа, вот, э, занимаемся обучением инструкторов. На сегодняшний день у школы уже более 200 инструкторов по Украине. Более 15 представитель по региональным центрам. Э, мы завозим палки с Финляндии, Польши. Сейчас мы начинаем работать с торговой маркой Легии в Германии, мы свое собственное производство палок. То есть, как бы э, серьезный подход. Э, надолго, основательно, чтобы это было доступно, правильно, чтобы люди действительно оздоравливались. Mm. На сегодняшний день это действительно как новинка. Иногда идешь с палками, и люди как бы вдогонку или в тебе вслед, или в глаза, ш -ш шутя, а может не шутя, там, все ли в порядке человека, а где лыжи, а где снежность. Ну, как бы мы привыкли, это новый вид оздоровления, поэтому это нормально. И если в Европе 15 лет ходят с палками, и если ты там приходишь в парк без палок, там считается как бы страхом. У нас немножко наоборот, так мы пионеры, мы всегда двигаем, готовы к этим высказам. Вообще, скажем, скандинавская ходьба без палок как бы невозможна. История скандинавской ходьбы уходит в Финляндию, где финские лыжники летом тренировались на болотах, на торфяных... Бегая, хотя с палками, их результаты были на порядок лучше, чем у спортсменов, которые таким образом не тренировались. Так вот, одна из как бы, ну, работаем опять же с лучшими торговыми марками, с настоящими палками для скандинавской ходьбы, на сегодняшний день, если сравнивать по автомобилям, Мерседес да, ну, есть Мерседес. Так вот, из опыта практического использования палок с 2008 года, вот торговая марка Лети немецкая торговая марка, это как бы и есть Мерседес ну, с палкой для скандинавской ходьбы. Основное преимущество и отличие палок на скандинавской ходьбы от других, это вот наличие вот этого темляка. Темляк это крепление для кисти. Он очень легко снимается. Зазвонил телефон, нужно завязать шкром, поздороваться с кем-то. Но самое главное преимущество, в общем-то, и отличие, и, э, скажем, необходимость этого темляка. Выполняя правильную технику, мы, отталкиваясь палками, протягиваем палку назад, и у нас на этом темляке палка остается в руке. То есть мы задействуем в работу мышцы груди, спины, косые мышцы, мышцы разгибатели благодаря этому темляку. То есть, отводя палку назад, она удерживается на этом темляке. То есть техника ходьбы отталкивания. Нагрузка, открывание кисти, перекат в 500, но без, без этого темляка мы не сможем получить максимальную пользу именно скандинавской ходьбы. Это действительно за 2008 года очень много людей обучил, и в некоторых семьях это становится как бы семейным отдыхом на выходные дни. То есть есть палки детские для скандинавской ходьбы. И зачастую дети повторяют, как будут родители. Это объединение семей, выходные дни, всей семьей пошли на прогулку в парк, с палками походили. То есть доступно для, да, для каждого. Скандинавская ходьба набирает свои обороты. На сегодняшний день в мире, в общем-то, идет очень бурное развитие. То есть уже более 16 миллионов День мы ведем статистику, но ну, пока как бы, это исчисляется сотнями инструкторов, пока несколько тысяч в Украине ходят с палками. Но население большое и по статистике как бы, рынок продвижения 15-20%, если повторять как бы, развитие в разных странах. Поэтому потенциал очень большой okay. дальше. Больше. Много проводило исследований за рубежом, и есть у нас партнер в Ялте, вот врач-кинезиотерапевт, который разработал методику лечебной энергетической ходьбы и провел уже украинский исследования. То есть у нас как бы, есть уже методические рекомендации для санаторных курортного комплекса именно с учетом научных исследований украинских ученых и врачей. Это утверждено Минздравом. Сейчас очень коротко говорю, потому что время ограничено. В общем-то, чтобы информацию получали. Ну и эффект скандинавской ходьбы. Так как мы ходим с палками и включаем работу верхний плечевой пояс, у нас получается работу 90% внутрь. Для многих людей очень важна коррекция веса. Благодаря палкам, ходьбе с палками очень многие люди теряют вес. То есть это понятно, что в комплексе с правильным питанием, но это как бы дозированная Такая щадящая нагрузка, которая приводит к стабильной потере веса. Я думаю, что здесь в некоторых центрах тоже есть программы по потере веса. Да. Это вот хорошая альтернатива на свежем воздухе, плюс комплексная какой-то лечение, да. А, конечно, все, все в комплексе, да, это дополнение именно физической такой активности. Вот сегодня мы были в парке вешали эти таблички, то есть уже есть какие-то интервентуры. Это действительно сегодня такое можно так сказать уникальное событие. Это первый украинский парк. И действительно, ну, большое вам спасибо за эту поддержку, потому что мы пробовали в других городах как ну, с опаской, а у нас перейти к паровозам... То есть вы первый у нас технический каталог. То есть первый. Второй у нас были эти были без без надежды. Теперь вы на свой уровень выходите. Да, да, все Дальше следующий. Вот и начинаем. дальше. Очень хорошая, хорошая польза для тренировки сердечной мышцы, потому что работает большое количество мышц, и нужно обеспечить кислородом. Сердце более интенсивно, большее количество крови прокачивает через сосуды, тренируется выносливость сердечная. Наши сосуды для регулярных занятия становятся более эластичными. То есть для людей, у кого проблемы с сердцем, ну, скажем, хорошая как бы, штука, дозированная физическая нагрузка. Понятно, что мы хорошо дышим, и наши легкие тоже включаются в работу. И есть как исследование, что легкие увеличиваются в объеме. Дальше, Очень важный такой момент для многих людей, у кого, например, избыточный вес, и с возрастом какие-то проблемы с суставами, тяжело и болезненно ходить. Поэтому палки нам служат дополнительной точкой опоры. Мы получаем четыре точки опоры, и равномерно нагрузка распределяется на суставы и на мышцы. И человек, когда ходит, он и опирается, и отталкивается. То есть он получает как бы два в одном нагрузку. И есть как очень много книг прочитал по скандинавской ходьбе, такое крылатое выражение очень хорошее, что если сравнивать, ну, как, допустим, нагрузку людей и скандинавской ходьбы, то бег, ну, хотим мы хотим этого не хотим, это кипяток, а скандинавская ходьба это, по-моему, молоко. Плавно, равномерно распределяется нагрузка, ходить легко, приятно, и вот в течение дня, потому что не хочется как бы закупать и отдыхать. Вот как бы заряжаешься энергией, как будто новые батарейки вставил. в хорошая позиция. Ну, понятно, что положительные эмоции, движения, свежий воздух. Мы сегодня прошлись по парку. Я приехал из Днепропетровска, возле города. И просто здесь в хорошем смысле получаешь, да, такой эйфорию. Чем хороша скандинавская ходьба? Что мы можем использовать в любой местности. Вот есть такие сапожки резиновые, которые можно использовать на асфальте. А в палках Лейки есть еще, скажем, такой как бы наоборот, который я не встречал в других компаниях, что вот эти сапожки не шипающие. Как шипованная резина знаете, на автомобиле. Значит, с этими сапожками мы ходим по открытым поверхностям, а снимая их, можно ходить по песку, по асфальту, по мягким поверхностям. Поэтому нам как бы любая поверхность подходит под движения. Ну и так, посмотрите, просто избирательный эффект, что если мы бегаем на велосипеде, какие мышцы работают, и какие мышцы работают при декольте Ну и опять же, круглый год, сезона нет, То есть очень такой важный момент, особенно, скажем, для пожилых людей, которые э, в зимнее время, я не знаю, здесь гололеды там, погода бывает разная, да, то есть, например, э, старший возраст боятся иногда выходить в гололед тот же магазин в аптеку, потому что когда боясь впасть, сломать что-то, понимаете, э -э что они делают. Палки, снимают сапожки, две точки опоры, и вот эти вот, как они, летоходы, да, вниз еще с шипами одевают на обувь резинчик. И вот вам, пожалуйста, как бы более спокойно можно ходить по любой, скажем, поделке. Ну, вот я уже рассказал, зашел на команда увеличивается с каждым днем. Есть, действительно у нас э, в представительства, в Днепропетровске, в Одессе, в Симферополе, в Херсоне, в Львове уже, Черкасы, Черновцы, Николаев. Ну, практически как бы осталось еще буквально 8-10 областей, и вся Украина как бы, с палкой. Э, ну, здесь как бы, особый вообще случай, русскорец это комплекс таких скажем, лечебных учреждений, куда приезжают со всей Украины, не только с Украины. И тут, я так понимаю, просто сам велел и отдыхать и двигаться. Там, если, допустим, какие-то больше информации захотите узнать, есть у нас сайт, уже который три года работает, я думаю, у внизу, есть контактные телефоны, звоните там мне, звоните представителю в есть готовы ответить, готовы сотрудничать. И, скажем, еще раз хочу поблагодарить за поддержку, потому что делаем хорошее доброе дело. Оздоровление людей это всегда приветствуется. Если какие-то есть вопросы, задавайте. Спасибо за внимание.